так, что дать помогать человеку жить. А система Путина, русская, коммунистическая, чтобы человека загнобить, настрашить, и с него доить, хлеба кусок доставил, он побежал на БАМ, он побежал на север, он побежал в Афганистан, он побежал бить свой народ. Потому что вот эта идеология коммунистическая, русская, чтобы народ гнобить. Но правда Луценко, он сказал, что демократия дошла уже до Днепра. Вы сами видели вчера, что пришли уже в Болтаву, пришли уже в Черкасы, потому что народ не может. Восточная Украина. Я вчера разговаривал со своими сослуживцами, которые в Харькове, в Луганске, в Донецке. У них нет пятого канала, у них четыре канала, и не типа по-русски. Они говорят, мы надеемся, что Янукович назначил выборы, мы будем голосовать за для того, за другого. Понимаете, это люди, которые забитые, не знающие. Они не знали, они понятия не имеют, что такое народ поста. Сейчас я буквально полчаса назад позвонил со своим братом, живет на севере в Тариске, уже 40 лет. Сейчас, конечно, у них там мороз 50 градусов, 45. Я его спрашиваю, как, что? А он говорит мне, не зря народ поднялся. Не зря. Потому что русские каналы, есть. Що неправда, що нас обганювали, що ми дураки, що ми єврохахли, ми є, євро, не знаю, хто. Ми є українці, ми є європейці. Ми хочемо, жити в нормальній країні, щоб наші діти виходили, вчилися в нормальних інститутах, дикови, їхні були дійснені, купи, щоб їх викладачі викладали за, за гроші, а за познанням.